кофе финансово-экономической академии. Я хочу рассказать вам о своей волонтерской деятельности. Волонтер в целом это человек, который добровольно занимается безвозмездной общественно полезной деятельностью. Мы же конкретно занимаемся военно-патриотической работой. Мы волонтеры победы. Совсем недавно на базе нашей академии был создан волонтерский центр ФФА. Одним из самых основных направлений нашей деятельности является социальное сопровождение ветеранов Отечественной войны и приравненных к ним категорий. То есть это дети войны, труженики тыла, ветераны труда и другие. Так вот, одна из главных задач волонтеров Победы сегодня – это стараться сделать их жизнь более комфортной и достойной. Кроме приглашения ветеранов на различные мероприятия, помощи им по дому, пожилые люди получают общение с молодежью. Наши студенты регулярно посещают ветеранов в их дни рождения, в другие различные мероприятия, общаются с ними, предлагают им свою помощь, восхищаются их мужеством, терпением. Также для нас уже стало традицией посещать дома престарелых и детские дома. Сравнительно недавно в рамках акции «Час добра» мы посетили Феодосийский дом престарелых. Вручили им памятные подарки, подарили чуточку тепла бабушкам и дедушкам. Затем мы сыграли в развлекательные игры в феотосийском детском доме. Мы стараемся не забывать о них, регулярно их посещать, приходить в гости почаще, ведь для них это очень важно. Следующим направлением деятельности волонтеров Победы является благоустройство памятных мест. Студенты нашей академии не остаются равнодушными, регулярно проводят субботники, работают над благоустройством памятных мест, приводят в порядок братские могилы, воинские захоронения. Буквально недавно студентка нашей академии выиграла грант на восстановление одного из очень интересным для вас. Наверное, кто-нибудь из вас хоть раз принимал участие в квесте. Квест «Победа» — это развлекательно-образовательная форма проведения досуга, организуемая во всех регионах России волонтерами «Победы». Вы, наверное, уже слышали. Задания в этих квестах подбираются таким образом, чтобы ребята смогли проявить свои физические и интеллектуальные способности в сфере знаний истории Великой Отечественной войны, а также основная цель данного направления — это научиться слаженно работать детей в командах, погружая в атмосферу известных военных событий. На территории нашей академии проводилось уже множество таких квестов. Также в городе недавно проводился квест на Берлин, Дальневосточная Победа, битва за Кавказ, блокада Ленинграда, битва за Москву. А 30 октября во всех регионах страны стартовал 7-й всероссийский квест, посвященный 75-й годовщине начала героической обороны Севастополя в годы войны, в котором наши ребята заняли почетное третье место. Проведение деятельности движения «Волонтеры Победы» является организацией и проведение всероссийской гражданско-патриотических акций в формате «Дни единых действий». Быть волонтером «Победы» в этом направлении значит помогать в проведении масштабных и значимых акций. Это такие акции, как «Георгиевская ленточка», «Дерево Победы», «Свеча памяти», «День Победы», «Письмо Победы». Мы, граждане России, все эти акции проводились нашими студентами. Волонтеры «Победы» нашей Академии активно сотрудничают с города, президентами школ, школьниками. Они выезжают на съезды, слеты, форум. Буквально недавно мы посетили слет добровольческих и волонтерских организ... организаций в городе Евпатория. Это было три незабываемых дня. Было очень весело, интересно. Это опыт, это информационная оснащенность. Это в любом случае новые знакомства. Поэтому подключайтесь к нам. На этом мы не останавливаемся. История продолжается, и мы движемся вместе с ней, смотря в будущее, сохраняя память прошлого. Так что призываю вас поступать в наш ВУЗ. Подписывайтесь на наши группы ВКонтакте, в Инстаграме.